Доброго времени суток. Приветствую вас на моем канале «Вечера на хуторе». Мы тут решили посетить солевую комнату. Идем туда первый раз. Сеанс будет 40 минут. У меня кашель, сопли. Никак не могу от этого избавиться. Вот решили попробовать подышать. Открывай. Смотри, жевательный мармелад. Из Инстаграма очень интересные. Да? Да, Меня да, тоже. я говорю, вас даже нет в Инстаграме. Я говорю, нет, ну как так? Она там историю тут выкладывала. Блин, какое же мое было удивление такая, она вся, она прям сидит, прям инстаграмная такая девушка ходила. Какое же мое было удивление, когда она пришла ко мне при погонах в военной форме. Ну а чё? Самое Она оно. военная, то есть оказалось, здесь по распределению. Такая вот солевая комната. Дельфинчик. Есть монитор, нам поставили расслабляющую музыку. Как она назвала эту штуку, вот эту? Как-то, наверное, ее назвала. Какой-то генератор. Я сижу с массажером. В общем, мы уходим в релакс. Ну что, мы здесь чуть больше 20 минут. Сеанс длится 40 минут. У меня жутко щипет в носу. А у тебя? Нет, ничего? Очень много игрушек. Детей, чтобы занять. Я думаю, сюда еще придем. Так, а эта штука называется галогенератор. Какие-то испарения идут. И все в песке. Ой, в песке, в соли. Тын-тын-тын. С мужем поменялись местами. Теперь он на массажере. Как ощущение? Ну, скажи хоть словами-то. Махает. В общем, нам сказали, что еще после сеанса минут 30-40 кушать нельзя. И может так случиться, что усилится кашель, усилится насморк. То есть это все будет выходить. Ну, посмотрим. Мы решили еще пойдем. А может быть, даже и абонемент возьмем. Меня дерет все в носу. Сказали, что все нормально. Процесс пошел. Вот так.